мире человеческих взаимоотношений существует негласный сценарий, по которому разворачивается большинство романтических историй. Мужчина, движимый влечением, предпринимает первые шаги к сближению, в то время как женщина, словно неприступная крепость, постепенно позволяет ему приблизиться. Эти шаги могут быть разнообразными, от простого телефонного звонка или случайного сообщения до настойчивых приглашений на свидание. Некоторые мужчины, окрыленные страстью, стремятся завоевать сердце возлюбленной посредством утонченных романтических ухаживаний. Даже если женщина испытывает искреннюю симпатию, она редко торопится открыть свои объятия. Перед тем, как произойдет первая близость, она может прибегнуть к игре в неприступность, словно испытывая терпение и настойчивость своего поклонника. И в конечном итоге именно она решает, когда наступит этот долгожданный момент. Некоторые женщины идут еще дальше, превращая доступ к своему телу в инструмент манипуляции, способный принести им определенные выгоды, такие как дорогие подарки или финансовую поддержку. В результате секс становится для мужчины желанной целью, а для женщины – ценным ресурсом, который она может предоставить или отказать. Но что, если изменить правила игры? Что, если существуют способы пробудить в женщине желание близости, не прибегая к уговорам и унижениям? Приготовьтесь узнать о секретах, которые помогут вам раскрыть ее истинные чувства и создать атмосферу взаимного влечения. Ведь, как известно, женщины испытывают потребность в интимной близости не меньше, чем мужчины. В противном случае само существование человечества было бы под угрозой. Погрузимся в исследование психологии женского поведения и выясним, какие мотивы движут представительницами прекрасного пола, когда речь заходит об интимной близости. Существует 3 ключевых фактора, определяющих их стратегию. Во-первых, каждая женщина осознает, что в мужской природе заложен инстинкт охотника, и кульминацией этого процесса является обладание желанным трофеем. Чем дольше дама поддерживает игру в недоступность, тем сильнее разгорается азарт мужчины, и он все больше привязывается к объекту своего влечения. Если же она без промедления соглашается на интимную связь, мужчина не успевает сформировать глубокую эмоциональную связь, и женщина лишается важного преимущества в отношениях. Во-вторых, женщине известно, что после первой ночи любви мужчина может внезапно исчезнуть, удовлетворив свой инстинкт завоевателя. Следовательно, если дама не испытывает страха потерять партнера и сама заинтересована лишь в физической близости, она может позволить себе более раскованное поведение. В таком случае ее не волнует дальнейшее развитие отношений, а на первом плане стоит лишь получение чувственного наслаждения. Например, женщина может вступить в интимную связь с партнером уже на первом свидании или в день знакомства, особенно если речь идет о мимолетном курортном романе. В ситуации, когда мужчина занимает важное место в жизни женщины, она может сознательно затягивать момент первой интимной близости. Это становится своеобразным способом повышения собственной ценности в его глазах, стимулом для проявления заботы и внимания, а также демонстрацией избирательности и неготовности к мимолетным связям. В иных случаях откладывание интимной близости может свидетельствовать об отсутствии у женщины желания вступать в подобные отношения с конкретным мужчиной. Возможно, она находится в процессе оценки его соответствия своим критериям, параллельно рассматривая другие варианты. Также общение с мужчиной может быть способом уйти от тягостных воспоминаний о прошлых отношениях, своего рода замещением. Не исключено, что женщина видит в мужчине друга или человека, оказывающего финансовую поддержку, в то время как для интимных отношений у нее есть другой партнер. Иными словами, отказ от интимной близости может быть продиктован отсутствием влечения к данному мужчине. Важно отметить распространенную ошибку, которую совершают мужчины, переоценивая значимость интимной близости. Создается впечатление, что мужчины испытывают потребность в этом больше, чем женщины, что делает интимную близость инструментом манипуляции в руках последних. Когда дама сердца проявляет неприступность, перед мужчиной встает дилемма: продолжать добиваться ее расположения или поискать более сговорчивую партнершу. Однако подобный подход чреват тем, что любое препятствие будет восприниматься как повод для бегства. Некоторые в отчаянии прибегают к сомнительным методам, пытаясь лишить женщину воли с помощью алкоголя. Но стоит ли говорить, что подобное завоевание не принесет ни удовлетворения, ни радости? Более того, подобный поступок может иметь серьезные последствия. К счастью, существует более разумный путь к сердцу неприступной красавицы, основанный на умении выделиться из толпы. Большинство мужчин, как правило, попадают в одну из двух категорий.
Одни видят в женщине лишь объект для удовлетворения своих плотских желаний и не скрывают этого. Разумеется, дамы быстро распознают подобные намерения и ставят непреодолимый барьер. Ведь ни одна женщина не хочет быть просто развлечением на одну ночь. Другие же, напротив, проявляют излишнюю серьезность и напористость, демонстрируя свои далеко идущие планы. Это также отпугивает женщин, которые не готовы к столь быстрому развитию событий. Мужчина, как полагают многие, всегда останется на месте, в то время как женщина может воспользоваться моментом, чтобы поднять свою значимость в его глазах. Где же здесь проблема? В одном сценарии женщина осознает, что ее попросту эксплуатируют. В другом она чувствует, что мужчина всецело в ее власти и готова манипулировать им по своему усмотрению. Несложно догадаться, что в обоих случаях истинные намерения мужчины становятся для нее очевидными, и она берет процесс установления близости под свой контроль. Главная задача мужчины – завуалировать свои истинные желания, демонстрируя, что проникновение под ее юбку не является его единственной целью. В то же время он не должен представать в образе влюбленного юноши, одержимого только ею. Поэтому на начальном этапе стоит сосредоточиться на доверительном общении, в ходе которого и происходит сближение. Цель мужчины – создать атмосферу, в которой женщина сможет расслабиться в его обществе. О том, как правильно вести беседу с женщиной на свидании, подробно рассказано в видео под названием «Самый простой способ влюбить в себя женщину». Ссылка на этот ролик находится в описании и появится в углу экрана. Если говорить кратко, то важно рассказывать о себе, проявлять искренний интерес к ее жизни, искать общие темы для разговора, чтобы она увидела в мужчине родственную душу. В отношениях мужчина часто выступает экспертом во многих областях, и это, естественно, воспринимается как проявление его интеллектуальной силы. Однако важно, чтобы женщина чувствовала себя не ущемленной, а скорее видела в партнере опытного союзника. Подавление интеллектом может вызвать у нее комплексы и нежелание делиться своими мыслями. Чтобы избежать попадания в ситуацию, когда отношения остаются только дружескими, рекомендуется постепенно сокращать дистанцию. Например, после получаса непринужденной беседы можно взять ее за руку, обратить внимание на наличие кольца. Приблизившись к ее шее, можно оценить аромат духов, прошептать что-то на ухо, вторгаясь в ее личное пространство. Когда станет очевидно, что женщина расслаблена и комфортно чувствует себя вблизи, можно переходить к поцелуям. Важно помнить, что общение должно оставаться неотъемлемой частью процесса. Не стоит пытаться проникнуть под ее одежду или осыпать ее комплиментами, выражая восхищение и утверждая, что искал именно такую женщину. Установите непринужденный контакт с дамой и плавно двигайтесь к более тесным отношениям. Такой подход создаст впечатление естественности и не позволит ей манипулировать своим главным оружием – интимной близостью. Сосредоточьтесь не на обольщении, а на развитии взаимопонимания. Легкое употребление алкоголя допустимо для снятия напряжения, но важно соблюдать меру. Оцените степень раскованности девушки. Если она ведет себя открыто и проявляет тактильный интерес, можно перейти к поцелую. В случае стеснительности или скованности лучше отложить этот шаг до следующей встречи. Важно, чтобы сближение происходило органично, как результат доверительного общения. После первого поцелуя не стоит сразу переходить к более интимным действиям. Поцелуйтесь несколько минут, сделайте паузу для беседы, а затем снова вернитесь к поцелуям. Легкие прикосновения к шее или за ухом помогут усилить ее возбуждение. Только когда вы почувствуете, что женщина достаточно взволнована, можно предложить ей продолжить вечер в более уединенной обстановке. Распознать волнение в даме можно по учащенному дыханию и едва заметным движением тела. В этот самый миг стоит предложить ей продолжить вечер в более уединенной обстановке. Однако не стоит наивно полагать, что путь будет устлан розами. Будьте готовы к тому, что она может выразить сомнение или устроить проверку на прочность ваших намерений. Рассмотрим несколько типичных женских экзаменов. Например, она может спросить: «Ты же не собираешься ко мне приставать?» В ответ можно с юмором парировать: «Вот именно это я и хотел у тебя спросить». Если же она ответит отрицательно, можно игриво заметить: «Что ж, предупреждаю, я не из тех мужчин, кого легко заполучить». Это простой, но эффективный прием, известный как переворот фрейма, когда вы представляете ситуацию так, будто дама сама проявляет инициативу. Или другой сценарий. Она может посетовать: «Моя подруга поддалась искушению на втором свидании, а потом ее бросили».
В ответ можно рассказать историю о друге, а мой приятель со своей будущей женой предался утехам в первую же ночь, и теперь они счастливы в браке уже 5 лет. Дело не в номере свидания, а в том, насколько комфортно и хорошо людям вместе. Если ты не заметила, у нас много общего, и я искренне наслаждаюсь нашим общением. Существует действенный прием, именуемый метафорическим внушением, когда в качестве иллюстрации приводится некая история, искусно передающая желаемый смысл. В качестве примера можно привести случай, когда товарищ вступил в интимную связь со своей избранницей уже на первом свидании, и, как мы видим, их отношения сложились благополучно. Подобная метафора способна рассеять женские опасения быть отвергнутой после первой близости. Однако ситуация может принять еще более сложный оборот, если дама прямо заявит о своей неготовности к дальнейшему развитию событий в этот конкретный день. Разумеется, к такому повороту необходимо быть готовым, ведь у нее могут быть физиологические особенности, деликатные проблемы со здоровьем, или же она просто может испытывать психологический дискомфорт, препятствующий сближению. Поэтому не стоит оказывать излишнее давление. Предположим, между вами и женщиной происходит обмен нежными поцелуями, но она выражает нежелание продолжать вечер в более интимной обстановке. Благоразумным решением будет отступить и дождаться следующей встречи. Да, умение вовремя отступить – это важный навык, позволяющий в будущем сделать 2 триумфальных шага вперед. В этом и заключается распространенная ошибка многих представителей сильного пола. Они либо оказывают чрезмерное давление, действуя напролом, словно танк, либо же проявляют пассивность, наивно полагая, что женщина сама проявит инициативу. В отношениях важен баланс между напористостью и уважением к границам партнера. Если дама тактично уклоняется от поцелуя, не стоит настаивать, лучше отступить и продолжить общение, а затем повторить попытку. Аналогично, если интимная близость невозможна сегодня, можно перенести это на следующую встречу. Однако, если отказы становятся систематическими и сопровождаются надуманными оправданиями, стоит прояснить ситуацию. Мужчине следует открыто заявить о своих желаниях. Я испытываю влечение и хочу проявлять его. Это естественно. Я не стремлюсь к беспорядочным связям, но считаю, что поцелуи и интимная близость – логичное продолжение отношений. Если я сталкиваюсь с постоянными отказами, я воспринимаю это как отсутствие серьезного интереса ко мне и не вижу смысла продолжать. Если после этого женщина продолжает избегать близости, ссылаясь на необходимость длительного периода привыкания, возможно, стоит прекратить общение. Да, это раскроет намерения мужчины, но одновременно продемонстрирует его уверенность в себе и неготовность идти на компромисс. Он покажет, что не намерен подстраиваться под чужие правила, и предложит выбор. Либо отношения развиваются в сторону близости, либо прекращаются. Такая позиция может заставить женщину переосмыслить свое поведение и почувствовать силу характера партнера. Чтобы добиться близости без назойливых уговоров и унизительных просьб, необходимо целенаправленно и последовательно двигаться к желаемому результату, не полагаясь на случайную инициативу со стороны дамы. Важно выстроить процесс таким образом, чтобы он выглядел максимально органично и непринужденно. Вместо того, чтобы ставить во главу угла физическое влечение, следует сосредоточиться на создании атмосферы доверия и открытости в общении, умело парируя возможные возражения и сомнения. При этом крайне важно избегать излишнего возвышения женщины, попыток подкупить ее подарками или открытой демонстрации желания вступить в интимную связь. Вместо этого стоит подчеркивать искреннее удовольствие от общения и совместного времяпрепровождения. Такой подход позволяет лишить женщину ее главного оружия – контроля над доступом к своему телу. Ведь когда мужчина демонстрирует, что интимная близость не является для него самоцелью, а лишь естественным продолжением приятного общения, ситуация кардинально меняется. Однако важно помнить о собственных принципах и границах. Если мужчина чувствует, что женщина пытается манипулировать им или играет в кошки-мышки, он должен быть готов прекратить такое общение. Именно такой подход позволяет мужчине сохранять контроль над ситуацией и не становиться пешкой в чужой игре. Рекомендуется применять эти советы на практике и делиться своими результатами в комментариях. Также будет полезно узнать, какие приемы используют другие мужчины на первых свиданиях, когда женщина пытается отправить их во френд-зону или отказывает в интимной близости. Обмен опытом поможет выработать наиболее эффективные стратегии поведения в подобных ситуациях.
Не забудьте выразить свою признательность автору, отметив видео знаком одобрения, присоединиться к числу подписчиков канала, чтобы не пропустить новые выпуски, и продолжить знакомство с другими материалами, представленными на канале. До новых встреч!